если кроет от нее на 1000 герц. Ты не позволяй разбить пацанское сердце. Даже если мажет от нее внутри снаружи, ты не позволяй плевать в пацанскую душу. А она тебе динамит, динамит, и внутри разрывает, будто динамит. Смотришь на нее пьяными глазами, она любит другую, ты ее прости. А она тебе динамит, динамит, и внутри разрывает, будто динамит. Смотришь на нее пьяными глазами, она любит другую, ты ее прости. Ведешь себя, как последний придурок, прокручиваешь ее слова снова и снова. Чем она зацепила так, чем притянула? Кроме нее будто нет женского пола. Почему она игнорит и не звонит? Почему не открывает твои сообщения? Даже если слева тянет, сильно болит, пацан должен достойно принимать поражение. А она тебе динамит.